самый сильный герой в доте и почему? Пуч, потому что это самый сильный герой в доте. Spirit Breaker. Ну, потому что Бара это имба. Spirit Breaker, потому что он перебафанный. Кентавр, потому что у него самый большой прирост силы. Один из. Скорее всего, Spirit Breaker. Хороший лайнер и не контрится в лейте. На что потратишь призовой? Да ни на что, я не трачу деньги. Что-нибудь куплю себе. Часики, может быть. На квартиру. На еду, на жилье. На что потрачу призовой на жизнь. Лучшая фраза из бандлов? Пусть будет фраза Джема из баскетбола Крока. Не особо любитель бандлов. В последнее время не покупаю ничего. Я не видел даже ни одного банду. Делай, а когда не делали, то Пускай будет фраза Джема. Рият или Инт и почему? Очевидно, Риат, потому что, я не знаю, вот этот инт по уровню организации на довольно низком уровне. Поэтому, ну, плюс низкий призовой и, честно, атмосфера вообще не да. Всем, если честно, как бы все равно на этот турнир как будто бы. Риад. Ну, потому что денег больше. Риад, потому что там хороший завтрак. Риад. Там как-то организация намного лучше, чем на Инте. Там больше призовой. Не знаю, даже больше престижа как-то, чем в новом Инте. И так что Риад, скорее всего. Но если сравнивать этот Риад и этот инт, то Риад, потому что лучше призовой и лучше организован был турнир. Лучший отель. Как тебе новый формат Инта? Ну, я, честно, хейтер этого формата. Я фанат прошлого формата, который был все годы, где две группы, и инт просто вот каждый день играется. Поэтому я бы играл чуть на прошлом формате. Нравится. Максимально не очень. Тоже из главных минусов Инта то, что здесь ужасный какой-то формат с долгими перерывами, с группой, которая играется за 2 дня. Ну, то есть раньше были группы намного лучше, чем сейчас. Так что мне не совсем нравится. Формат не прям нравится. В одной игре решается верхняя или нижняя. Хотя бы, не знаю, чтобы первое место сразу в плей-офф выходило. Каким будет итоговый призовой фонд? Ну, он будет 3 ляма, очевидно, как и сейчас. 3 миллиона с чем-то, 3200, может быть. Ляма 4, наверное. Я не знаю, честно. Я уже перестал смотреть. Не знаю, не намного больше текущего. Ну, максимум 3,5 миллиона. Что может спасти этот Инт? Ничего. Только победа в Бэтбум. Победа андердога. Хороший завтрак. Этот инт, может спасти только хорошие люди, как бы и хорошее настроение. Ничем уже не спасти, если так размышлять. Что бы ты пофиксил в будущих Интах? Ну, я бы сделал что-то нормальный формат, точнее, вернул бы его. И в целом, как бы, вернул бы дефолтный уровень организации, как бы высокий стандарт, который был на всех интах. И все, как бы, больше не надо. Слишком долго отвечать. Как минимум призовой. Сделал бы хороший завтрак в отеле. Ну, я бы делал нормальные форматы турнира, нормальные сетки и нормальные группы. Но я не на большом количестве интов был, всего на 3, включая этот. А так, последние 2 инта мне очень нравились. Там и по призовому, и по формату были прикольные турниры. 10 и 11. Вот вернул бы как раньше просто. Что вызывает самые приятные ощущения в доте? Я не знаю, когда ты выигрываешь и прям чувствуешь, что ты на скилле переигрываешь от оппонента. Победа. Когда ты делаешь рэмпейдж. Когда ты хорошо сыграл, наверное, там с хорошим счетом, ты сделал все в игре, все свои функции, героя своего выполнил. Так что думаю, это. Когда ты хорошо сыграл очень. Выигрывать игры. Что вызывает самые неприятные ощущения в доте? А когда ты проигрываешь, может, это и вызывает самые неприятные ощущения. Поражение. Когда у тебя 0-3 на 8 минуте. Самые неприятные ощущения, наверное, когда ты ошибся как-то глупо. Очень. Тебя там убили как-то очень глупо на важном турнире. Проигрывать. Как готовитесь к плей-офф? Сидим, играем КВшки, разбираем игры, по 3-4 часа просто можем сидеть, обсуждать игры. Вот и все. Играем КВшки, смотрим РП, играем паблики. В плей-офф готовимся, играем паблики, играем КВ. Короче, просто играем как можно больше в доту, стараемся. Играем паки, обсуждаем доту. Играем пабы. Что бы ты изменил в подготовке к Инту? Да, не знаю, честно, я бы ничего не менял. У нас была нормальная подготовка к кенту. У нас вначале очень хорошо шло, просто потом немного не пошло. Более-менее подготовка в этом сезоне. Да ничего, я думаю, все мы хорошо готовились.
Я не знаю, я бы много поменял чего, но уже сейчас это не важно. Подготовка к инту ничего не менял. Мы все правильно делали. Какая сейчас атмосфера в команде? Атмосфера хорошая, несмотря на то, что мы вылетели в нижнюю сетку. Все равно, я думаю, все верят, что мы можем далеко зайти. Рабочая. Хорошая, боевая. Ждем официальный матч. Атмосфера неплохая, но обидно играть в лоуэр брекете. Так что как бы будет тяжело. Но я думаю, мы готовы играть доту. Рабочие. Что обсуждали после игры с Nine Pandas? Я вспоминаю свою вебку, я помню, трансляцию включил на мою вебку. Я в тильте там летом сижу. Да, ничего, обсуждали просто эту игру. Какие-то ключевые действия, которые нам проиграли эту игру. Почему проиграли? Драфты. И наши передвижения по карте. Да, если честно, много чего обсуждали. Были долгие у нас диалоги. Да не прям можно быстро и конкретно пересказать что-то. Просто моменты по игре, моменты вне игры, моменты коммуникации, передвижений каких-то, как и после обычного матча. Так что ничего такого важного. Если точно говорить, то драфты плюс геймплей. Самая большая сенсация группового этапа. Пусть будет то, что нам выиграли тундру. Вылет квест. Наунс. Наверное, то, что Наунс выбили тундру. Да, сенсация это, не знаю, победа Наунс над Тундрой. Каким мог бы быть ваш боевой клич? Он у нас есть. Его Лазело придумал, он говорит, я говорю бэт, вы говорите бу. Наш повар придумал какой-то клич, но я не помню. Мы говорим бэт, они говорят бу. У нас был боевой клич, когда был Тёмыч. Но, к сожалению, Тёмыча нету на этом турнире. И поэтому боевой клич забылся. Ну, не знаю, бэт, бум. Ну, и кричать не впадло. Какие ожидания от игранной сцене? Ожидания высокие. Надеюсь, нормально поиграем. Видел, кабинки есть даже вот в этом сиэтлском как бы месте. Думал, они только на Кей-арене будут. Ну, а так, очевидно, хотелось бы до Кей-арены дойти, поиграть на большом стадионе. Всегда мечтал там поиграть. Ожидали, что мы хорошо выступим и пройдем на Кей-арену, а там уже будет по кайфу, я думаю. Ну, надеюсь. Просто кайфовать. Да, игры на сцене это всегда очень интересно, и это вообще другие эмоции, нежели ты играешь там у себя в практисе или даже на лане, но по-прежнему в практисе. Это, конечно, другие эмоции. Так что на сцене всегда приятно играть, я обожаю играть на сцене. Как бы просто хочу сыграть как можно больше на этом турнире игр. Ну, ожидание выиграть, хотя бы и дойти до Кей-арены. Назови 3 главных минуса турнира. Вкусный завтрак первый, минус. Второй, формат International тоже хороший. И третий, это лука. Перерывы, странная групповая стадия со стыковочными матчами, это второй. Третий, ну это, наверное, более минорное, но все-таки тоже это призовой. Завтрак, завтрак и завтрак. Ну, я уже их называл, по сути. Это сетка, еда на турнире, ну, то есть вообще работа организаторов, да. Не знаю, пускай будет призовой фонд, формат и, ну, третье, уже сложно что-то сказать, потому что это 2 главных, но пускай будет отель. Назови 3 главных плюса турнира. Это лука. Потом, ну, на самом деле, с точки зрения организации именно игр, все довольно быстро проходит без задержек. Здесь люди умеют из ПГЛ как бы игры вовремя проводить, дают штрафы там за любое малейшее опоздание, как вот Nine Pandas дали. Поэтому, ну, я считаю это плюсом. Ну, это International. Могу еще один минус назвать. Самая худшая еда из всех, что во всех турнирах, где я был. Их нет. Тишка за ATI. Прикольная. А ведь один из главных плюсов то, что можешь посмотреть Америку, посмотреть, как люди живут, и пообщаться с людьми на турнире. Так что, ну, есть какие-то плюсы, есть какие-то минусы. Пускай будет Сиэтл, мне нравится этот город. Я тут уже был. Ну, то, что это все-таки, не знаю, инт, и, ну, статус какой-никакой все-таки имеется. Ну, и третий, не знаю, пускай будет 2. Сколько игроков Bad Boom Team нужно, чтобы убить Терзателя? Ну, видимо, 3 минимум. 2 точно не хватит. 2. Но он не умрет, а убьет нас всех. Как показывает практика, игроков нужно 3 по итогу.
Вот недавно потребовалось 2, не совсем пошло. От времени зависит. Но если говорить про Торментор не первый, то желательно 3. А так по ситуации, короче, от героев зависит. Что нравится в Америке? Да, все нравится, не знаю. Люди, в целом тут вайб. Обычный город такой. Я бы не сказал, что что-то особенное. Ну, такое, как в GTA. Да ничего мне тут не нравится вообще. Просто новое, все интересно смотреть, гулять. Ну, во-первых, погода здесь неплохая, люди на позитиве, много прикольных мест с едой, уютный город. Что не нравится в Америке? Мне все нравится в Америке. Ну, везде травой воняет. Плюс, ну, это уже я не буду говорить. Тут еда вся жирная, просто вообще невозможно жить. Много бездомных на самом деле на улице. Бездомных то, что много, не особо нравится. Доставка Лукаши в практис и то, что он заказывает. Как тебе Сиэтл? Ну, хороший город, что сказать. Я как бы не прям ценитель городов, потому что в целом не прям ценю какие-то там достопримечательства. Но в целом классно. Нормально. 7 из 10. Обычный город. Прикольный город, уютный. Сиэтл классное место, lovely place, так скажем. Я бы здесь, скорее всего, не жил бы, но побывать однозначно стоит.